Ебать, я охуел. Прихожу, мать говорит, и какого хуя ты под ноль? Я говорю, захотел его. Она говорит, куда ты нахуй уже собрался? Я говорю, все вместе решили собраться, блядь, погулять. 15 человек, я пиздел, конечно. Вот. Она такая говорит, ну ладно, иди, а то нам должны тут все балкончики делать. Сука, они меня спасли нахуй, понимаешь? Балкончики нахуй. Ну мне кажется, они ее наебали. Нам бы сейчас найти лавочку. Блять, я забыл, что у меня в этих говнодавах нахуй дырка из-за того, что перелазил. Бля. Ладно, похуй, пошли вот так сейчас. Сюда сейчас. О, вот тут можно сесть залить. Не хочу порхать, ты пачешь. Блять, что я нахуй? Чпать лестницу? Да готов. Тупо буду. Вот так вот, блядь. Так. 16:20, да? Ну. 16:20 я пойду в художку. Ну заебись. Бля, пишка, сука. Ну ох. Пиздец. Блять, скрутить не могу, нахуй. Примерно. Ой, блядь. Какая нас снимает? Да похуй. Шок, шок. Не фары скинхеды. Блять, там. О, открыл. О. Так, сейчас бы не засрать курточку. Давай снимать. А, давай, похуй. Че тупой-то? Такой. Блять! Спалил ебальник, шел. Нихуя звук. Кайфовый. Налил говна с полна. Хуя. Ага. Ну что, я такой запрос, да? Все, посылал быстрее. Где? Пизда. А, не-не-не, все кайф. Это он выезжал на этой тачке только что. Он ворота закрывает, чтобы уехать. Рисую на стенах. На голове. На жопу. Давай, погнал. С кайфом. Полетел. Только быстрее пиши, дал бы. Шиммер, шиммер, и мы дымим, там тёлка идёт. Слышишь, чё? С той стороны. Снимать будем её. Всё равно хуйня. Вон оно, блядь, идёт, помешало нам тегнуть. Бля, ну на камере вообще нихера не иду, по-моему. Сколько что ты лоб, блядь? Переход 8. Hey, Peter. Yeah. Are you guys gonna like kick it old school? Yeah. Kick it. Kick it. Нет переводы, и погода только портится, нет мозгов, они висят. Вот, к примеру, те буквы в конце вопроса позади меня.
это что форма искусства? Я не знаю, я не искусствовед. Но с уверенностью могу утверждать, что это преступление. Я надел толстяный кэп на железную банку. Набросок тот, что был эскизом, отправился в арку. Вы только посмотрите теперь на этот кусман. Он даже не оставил тагу, чтобы ты не знал. Так, чисто для себя его благо культуры. Петляет по дворам челябы, выводит фигуры. Город настолько хмурый, то что просит краски. Бедренным любимому делу учусь у Хаски. На бейке молотов и несколько банок Монтаны. Прогулки по ночному городу очень спонтанны. Беспощадно поверх ванильной рекламы, оставляя стенам шрамы. Готов ли ты попрыгать так же, как игла на виниле? Скажи мне, где ты тут увидел вандализм в этой линии? А? Теперь на сером хладнокровном бетоне. Готов ли ты попрыгать так же, как игла на виниле? Скажи мне, где ты тут увидел вандализм в этой линии? А? Теперь на сером хладнокровном бетоне. Прохожий будет наблюдать отголоски и пони. Я работал с микрофоном пару лет. Скрейт, бэк, бит, снэр, кик, хэт, дым, снег, абсент, концерт. Концертограф сессии, фокусет. Ночь, центр из окна, пульсирует свет. Альберт писал куплет за жизнь, за смерть. Модный биток плюс хитовый припев. Новый виток, чувство, правдивый сюжет. Все говорят, что его тексты по типу молитв. На районе свой кип, в клубе стол вип. Словами согревает души, а спящих бодрит. Превращая этот хит. Готов ли ты попрыгать так же, как игла на виниле? Скажи мне, где ты тут увидел вандализм в этой лирике, а? Теперь на сером хладнокровном районе прохожий слышит правду в каждом слове. Готов ли ты попрыгать так же, как игла на виниле? Скажи мне, где ты тут увидел вандализм в этой лирике, а? Теперь на сером хладнокровном районе прохожий слышит правду в каждом слове. Давай до конца доливай, не дай. Все, кайфы. А, Олей. Честно скажу, Олей. У нас рисует много, и, ну, за так... Ну, не то чтобы не говорят, но вот за такую стенку бы мне ничего бы не сделали. Нет, не привлекали, почему? Ну, я как бы не агрессивно себя веду, я... Здесь быдло и драма, кто вам еще донесет эти слова? Это южная большая семья. Не скрываю, что я рисую. Просто есть же вандализм, как бы, а есть, ну, на граффити, но... Я быдло Дэвид Даль, 3 года, будто бы тера. Редко, искусство в рот ебал, это пустой коммерческий гема. Быдло не оффайт, тут это нахуй не нужно. Дольче Габбана, тряпка для днища, это спешл стрит фьюжн. Никита и Опис района, это быдло семья. Если пиво, то корон. На моем блоке берут грязные взятки даже за слова. Ответь за базар, краски из колонна разъебет ночной мувс. Будут все вахуй, смотря на утренний ньюс. Всем нахуй, делаем, делаем, на город есть на южной карте страны. ХРД-сити, гэнгстов лава перекроет красками твои сканы. Нарисуем член. От рассвета до заката тебе плачется дыра. От заката до рассвета она ровно снизу. Ты не потратишь черный, слышь? Все, стой, стой, не надо. Даже на второй мозоли на члене. Разъебал твою сыпуху, я по сузоку герой. Мои острые мозги. Знаешь, это лучше, чем было раньше. Чем просто пуски. У нас еще IBS был первый. Мега, мега, мега. Людей прям дофига. Да, он сейчас может просто разоебиться. Да, он сейчас может. Нихуя они там что делают? Закладку, блядь, ищет? Вы чего закладку, блядь? Флагман, мудак! Молодые тиктокеры. На кота смотрит. Ну так неинтересно. Ну, сука, нахуй он встал, блядь. Чего? Вот, получается, ваш самый мощный кусок, сука. Вот этот? Ну как бы да. Не, я конечно мог заморочиться и въебать тот скетч, который я тебе отправлял. Да, но он пиздец. Но это будет пиздец долго. Это вот знаешь, где-нибудь на заброшке можно попробовать. А потом где-то нос, если так нет. Ну да, да. Но его надо задрачивать именно на стену. А, слышь, я еще один кусок ебал.
Пражские таблы, голландские каперы, или хуяперы, вибраторы, браты, или наплакали английские копы. Вот они, посмотри, как бабы сосут до плевоты. Кстати, мы рвем жопу Европе, парни. Три бледных прибалта на нюх находят ваши закладки по плату. Вызывают всю рэп индустрию на батл. Лютые бабы вошляют на бабки и проносят. Ты его подальше держи, это ж фетиш. Судьба давно уже похуй, сука, не сладкая. Видишь, это отжатый баннер где-то в районе Прибалтики. Это все наркоманы в поисках Нарнии. На ваших пати пискун это барин. Развожу вас на все, как татарин. Как твоя первая проба в очко до потери сознания. Поколение огромных зрачков, поколение займа. Мефедрон, как патрон, в тело влетает. Скоро слетаем, сетаем на лапу ментам. Прав с гимнам, на. Я пахнул. А, и вот эта вот верхняя хуйня, она залита еще хуёвкой. Скажи мне про мораль и сативу. Твою тёлку через стойки насилуем. Почтальон шабан. Бери, Кирилл, этот контура ебашь, а Тарасу дай это делать. Что он индивидуум. Успечки сосутся в предбаннике. Посев, пиздатая баня в Казани. И тебя не хочу нихуя я ласкать. На стрелку пути тисью вашими. Одно мое касание, ты сосешь за косарь. Отжатый баннер попиваю, пивайся. Коньковские маньяки, быдло и гадость. 8-8-7, пиздец, страдайте нахуй. Одного посадили на нож где-то у набережной, другую кинут на бабки у ЦУМа. Моя гетто там, где не бьют по лицу, но там в клочья разнесут ебачи. Здравствуйте, белые, в ваших колонках хачи. В сорочках Версачи, найхуарачи. Хуярю людей суфлексами в разные стороны. Если шмонают копы, мне все равно похуй. Закладка в очке, а фац настоящий черкес. Любитель хорошего кекса. Нормальные парни типа меня гоняют без патча. Хайден на хате, с нами в бордовых халатах. Кутаны в балахонных бутанках. В банках гидра из первого. Северный ветер подул в половину второго. Когда в метро напали два рокера. Когда Кулаков нашел варик на кокус. Фамилии, фраза, это цинк из России. Я желаю славы насилию. Слава насилию, ты думал я слабый, да хуй там я сильный. Ты думал я завязал, да хуй там все еще в силе. Нам достанут, сколько мы попросили. Сказал мне мусор Василий, в отделе, в стелечку синий. Я не пассив, как этот пидор на ксиве, у нас все красиво. А у вас все как-то не очень, и в моем доме бордель кашевал папа Боча. Это был лютый 2004, ходил по району, говорил всем, что он черный. Жизнь била ключом, закончил учебу за. Не, мне кажется, тогда вот это уже лично. Тогда дружили как-то не очень. Да. А не, типа второй раз ОСГ, это такое. Сочи, пися, песочки. Да, сегодня? Да.